Домик в деревне. Что может быть милее? Удобств в таких местах немного, но материала для наших поделок пруд-пруди. У бабушки в доме всегда есть ведро. Использовать мы его сегодня будем не для картошки или туалета, а для камина. Ну что, друзья, теперь вы всегда будете при ведре. Любой вечер перестанет быть томным и сразу станет теплым. Да и бабушка будет рада, что из вас таки вырос человек. Ну что, зажжем?